Друзья, здравствуйте. Сегодня... А ты хлопнуть, тебе надо было сначала хлопнуть, Так а я потом... хлопнул. А ты вместе, ты хлопнул, сразу говорить. Ты должен сначала хлопнуть, а потом только говорить. Хорошо. Ты уже хлопнул. А я еще разок. А им А это понравилось. зациклило. С вами снова трубочист Алекс и просто трубочист Самоделов Павел Витальевич. Просто речь идет у нас о том, что мы сегодня берем раздел камины и сейчас будем освещать, какие они могут быть, да, и для каких, то есть и для этих каминов какие трубы лучше всего. Соответственно, камины из каких материалов могут быть выполнены, построены, собраны, поставлены. Какие у нас еще есть выражения. Что мы можем перечислять? Да? Камины из кирпича, камины из керамики, камины из камня, камины из металла. Ну, по сути своей все, да. Ну, из земли не будем, да, из песка вот это все. Это не наш вариант. Соответственно, ну, я так выделил бы два основных типа каминов. Это открытые камины и закрытые камины. Закрытые. Вообще, если технически правильно, когда мы проходили экспертизу, да, сдавали проект, значит, камины в многоэтажных домах, да, эксперт, который значит, просматривал наш проект, сделал замечание, что закрытая топка, да, вот металлические были, это та же открытая топка, только с дверцей. То есть закрытая это считается тогда, когда давление изменяется, вот как в котлах. У тебя закрытая камера сгорания, то есть он независим от герметичной, имеется в виду топка. Да? Ну это уже от котлов. Может быть, там человек имел в виду котлы? Нет, вот он так объяснил мотивацией, я с одной стороны с ним согласен. Да, все открытое, только один с дверкой, а другой без дверки. Да, это если мы приходим к ситуации юридической. Ну, если я понял, и технической формулировки, да. Да, вот. То есть, поэтому, так сказать, вы тоже должны понимать, то есть, вполне возможно, если кто-то будет участвовать в таких серьезных проектах, да, то есть, вот эти металлические топки закрытые, да, они идут, получается, как открытая топка с дверкой. Вот. То есть, чтобы вы понимали. Камин с дверкой. Да, камин с дверкой. Да, запомним, да, запомним, друзья, что это не закрытые, открытые, но это с точки зрения технического языка, да, а открытый камин с дверкой, ну или с дверками. Да, да. Ну, мы привыкли, это вот как сэндвич, да, наш любимый, так и здесь закрытая топка. Да, тут гораздо меньше людей, которые будут на нас ругаться, что это открытый или закрытый камин. Да. Я, конечно, сам был удивлен, но технически я согласился, что это замечание было действительно правильное, и как бы тут ничего не скажешь. Но, опять же, мы в такие дебри не вдаемся, но люди должны как бы понимать, то есть, если как правильно вести, вдруг кто-то там участвует. Ну, да. Вот. Тогда дальше продолжим про дымоходы, которые мы хотели осветить. Какие виды дымоходов могут быть использованы в качестве систем дымоудаления от каминов. Ну, я хочу напомнить, чтобы, поскольку у нас сэндвич это самый ходовой, во-первых, фраза самая ходовая и самый ходовой тип дымохода, который используется, да, значит, не забывайте, уважаемые коллеги, господа потребители, что сэндвич-дымоходы можно ставить только на агрегаты с температурой отходящих газов не более 400 градусов. Поймите правильно, коллеги, которые работают и ставят там на более высокотемпературные агрегаты, значит, ситуация следующая. Если вдруг дело дойдет до судебного разбирательства, то в этой ситуации вы будете виноваты, потому что вы используете дымоход, не предназначенный для данного агрегата. То, вот о чем мы и говорим. То, что касается вопроса, значит, начнем давайте мы с открытых каминов. Значит, данный тип каминов является невысокотемпературным, там, ну, приблизительно на камине, на открытом может быть 200, ну максимум 250 градусов. А поймите правильно, чтобы вы знали о том, что вы рискуете, если вы поставили дымоход на агрегат, так сказать, у которого температура будет выше, да. Да, это, как правило, банная пища, прямоточки. Да. Нарушение закона есть четко и понятно, чтобы вы понимали, это нарушение закона.
Да, то есть беседуя по этому вопросу с коллегой Колчиным Евгением, значит, он неоднократно мне говорил, то есть говорит, почему вы подстраиваетесь под неправильное и незаконное решение, а не заставляете заказчика или специалиста, то есть или печника выполнять таким образом, чтобы согласно закону. Да, то есть делайте, рассчитывайте печь, чтобы температура на выходе была 300-350 градусов. Пожалуйста, ставьте тогда сэндвич. Это к вопросу о градуснике, ябеднике, вот, у которого Да, стрелочка. стрелочка залипает, да, залипает на стоит высшей копейки, температуре, так сказать, ставится все, и это доказательство того, что был перетоп так называемый. Да? Вот. Значит, на открытой камин, то есть у него нет такой высокой температуры, классический вариант исполнения это кирпичный дымоход. Да. Да. Классический. Ну и тут кирпички можно тоже в качестве. Да, я они знаю, то есть распространены. многие в этой ситуации, многие сейчас производят гильзовку для подстраховки, да, то есть металлом, чтобы, так сказать, обезопасить себя в этом качестве. Я считаю, что это правильное решение, да, лучше гильзовать. Единственное, могу сказать следующее, да, неоднократно видел, где делают вновь строящиеся здания, ставят кирпичные камины, а канал в доме в этом самом наша любимая азбоцементная труба. Да, на стыке, кусками. Да, то есть неважно, как она сделана, но она есть. То, что касается вопроса технически, она у нас на 300 градусах зависла, да, то есть ограничение. На камин открытый можно поставить. Ну, я все-таки не сторонник таких вещей. Почему? Потому что все равно, как ты сказал, стыки не совпадают, Да, в любом случае. не закрыты. Да, то есть есть проблемы, поэтому лучше все-таки не использовать, да, на азбоцементные трубы, на твердотопливники. Ну, на камины, на Да. открытый, закрытый, тут уже все равно. У меня на моей Да. практике 3 случая, когда именно асбест стоял в качестве дымохода на камине, на открытом кирпичном. И эти трубы разорвали кладку на втором и на третьем этаже. Ну да, температурное расширение, там, может быть, рвануло, там что-то было. Вот. Опять же, здесь ситуация такая, да, в принципе, по градусам на открытом камине азбоцементные трубы проходят, но здесь другой разговор. Скопилась сажа, не чистили, деготь образовалась, полыхнуло. Да. Вот будет результат, разорвет Да, шахту. это к вопросу, когда мастера или потребители говорят, ну она же выдерживает температуру. Да, асбест выдерживает температуру, но когда начинает гореть сажа или деготь, тем более, то, естественно, асбест разрывает в клочья. Там свыше 1000 градусов идет, и поэтому, так сказать, да, можно использовать, если вы регулярно чистите, то есть дымоходы. Тогда вопросов нет, пожалуйста, никаких проблем. Если вы используете сухие дрова, то есть если только лиственные породы, когда все соблюдается правильно по закону, пожалуйста, вопросов нет. Да, на соблюдение закона и нормы правил 99% и запятая 99 нету. Нету, да. Поэтому мы исходим из ситуации, реалии жизни, да, которые существуют. То есть таким вот образом. Поэтому, еще раз говорю, то есть, да, можно, ну, то есть технически можно использовать, но не рекомендуем, потому что реалии таковы, что очень много проблем с ними. Продолжаем тогда по поводу дымоходов. Сталь затронули, кирпич затронули. Есть у нас еще керамика, но это относится больше тоже к кирпичу. Керамика бывает разная. Бывает та, которая запекается, и та, которая прессуется. То есть изостатические трубы. Что такое изостатика? Достаточно взять, например, свечу зажигания, свечу не накаливания, ну хотя свеча накаливания тоже. Да. Свеча зажигания простая, в любом автомобиле есть. И вот там, где идет, где искра пробивается, и вот где торчит вот этот вот шпинечек, он выходит из белого такого маленького тоненького наконечника. Вот именно вот этот вот тоненький керамический наконечник, маленький, он именно делается путем прессования. То есть это изостатический такой наконечник. Вот, и поэтому он выдерживает большие температуры. Поэтому по такому же принципу делают и трубы изостатические. Дальше у нас какие еще, из каких материалов могут быть использованы Ну, трубы? у нас с тобой по нормативу там есть жаропрочный бетон, да, то есть его упомянуть можно, поскольку он стоит у нас в документации как материал для дымохода, но, так сказать, я на практике, ну, то есть
всего несколько раз видел из жаропрочного бетона, и поэтому, так сказать, ну, не могу сказать, но смысла в жаропрочном бетоне я не вижу. Хотя я могу сказать, то есть привозят фирмы, производители итальянцы делают, значит, открытые топки из жаропрочного бетона. Например, вот такая ситуация. Ну, даже да, сборные, есть, модульные делают. да, есть такие варианты, то есть о них нужно сказать, да, то есть как бы существует, все, вопросов нет, то есть на открытые камины жаропрочный бетон можно использовать, все, проблем нету, вопросов как бы нет. Я просто единственное даже не знаю, кто-то изготавливает вот производственно, скажем, какие-то фирмы, то есть из бетона дымохода. То есть я Ну, в такого массы нет. Ну, это тяжело, неудобно. я не слышал, поэтому не могу сказать по производителям, да, то есть, что такое существует, но то, что кто это делает, я, к сожалению, у меня нет таких данных, я, например, ничего не могу сказать. Ну да. Что у нас еще можно? Может быть, какой материал в дымоходе? Пемза, вулканическая пемза, картон. Наш любимый. Ну, здесь это отдельный разговор по дымоходам из папье-маше, так называемым, да. Хорошо. Вот, это отдельный разговор. Значит, ну ты правильно сказал, значит, здесь, ну ты знаешь, вот все-таки я бы отнес больше из вулканической пемзы, все-таки это как керамическим дымоходом. Ну, да? не совсем керамика. Ну, не всё-таки. совсем, но принцип и тип, да, то есть очень хорошие изделия, то есть Единственное, может быть, для каминов, для открытых он может не подойти, потому что сечение производимого, то есть типа размер маленький. Да, типа размер маленький, потому что я могу сказать, вот по опыту работы и по расчетам получается, если у нас размер топки открытого камина, значит, 700 на 500, то дымоход минимальный для того, чтобы нормально работал камин, у нас получается диаметр должен быть 250 миллиметров. Это минимально, да, конечно. Да. Ну, тут это Есть, к я могу печникам. сказать, такие диаметры проходят. Почему? Мне приходилось в своей деятельности сталкиваться с таким вариантом, когда из Англии привозили открытые камины, маленькие, вставочки. У них диаметр дымохода вообще 130 был. И 120 есть, И 100. То есть картиночку. сам портал где-то вот большой, здесь, что мы имеем в виду. вставочка вот эта, она вставляется, она там топливничек вообще. Но это любят, в Европе это любят, там, в Англии, в Америке это очень сильно тоже любят, Да. такого плана. То есть есть на самом деле, то есть есть такие вот как бы открытые камины, где диаметр дымохода, то есть маленький. Но в нашей, именно применительно для России, конечно, так сказать, пока керамический дымоход, так сказать, для открытых каминов, это, ну, смысла нет. Ну, так-то да, ну, я видел, такие в квартирах ставят, где старый фонд. Если небольшой камин, то вот какой-то такой маленький. Например, Да, был старый да. камин, канал по каким-то причинам зауженный. Большой камин не поставить, потому что не позволяет сечение, разделять потоки. Люди получают, уже понимают заказчики, что они получают большой геморрой. Да. Вот. А, соответственно, маленькую печурку можно вставить, тем более, что канал можно загильзовать, зафутировать там чем угодно. Это вот такого вот плана. Гриш, иди посмотри. Но это ты показываешь отдельно, а есть ставки, я тебе говорю, посмотрите английские камины, то есть... Не-не, я понимаю, о чем ты да. говоришь, но обычно это вот эти вот. Да, это классический вариант европейский, когда небольшая металлическая печка вставляется в некий портал. Вот мне вот так нравится. Да, некий портал, Хорошая это фотка вот широко в Европе распространено, то есть вот таким вот образом, да, сделать. Вот. Ну, это как бы отдельный разговор, да, то есть у нас Россия все-таки, мы и не Европа, и не Азия. Так, Мы хрен знает что. и мы еще не проговорили по дымоходу. Какие еще виды дымоходов есть? Значит, мы упомянули то Кирпич, есть керамика, пемза, сталь, бетон, бетон. ну, наша любимая асбоцементная труба. Асбестцементная труба, да, можно, но, ребята, за ней нужен большой уход и надлежащий Уход. Моя родная твоя, не понимай. Да, и, соответственно, обязательно нужно правила эксплуатации соблюдать. Да, которые никто никогда не соблюдает, поэтому, ребята, осторожно, на камины тоже, конечно, все это асбестцемент не ставьте. И, ну и, соответственно, полимерный рукав, в данном случае я использую Франфлекс. Да, вот. То есть вот, значит, то, что мы рекомендуем в этом плане, ну, как я и сказал, то есть
мы тогда коснемся с собой еще А производителей. вот по поводу трубы из вермикулита для камина. Значит, Я бы не советовал. на Совсем. открытый камин. При последнем разговоре с представителями фирмы Vermilogic, они сказали, что сейчас они ввели ограничения, то есть эксплуатация вермикулитовых дымоходов должна быть с температурой не менее 200 градусов на выходе из агрегата. Наверняка есть какое-то еще требование по влажности к этим трубам. Потому что там может очень быть. серьезно вермикулит очень плохо взаимодействует с влагой, потому что он разбухает. И он рассыпается сразу. И он просто сразу же рассыпается, весь трескается, да. Поэтому эти трубы с влажностью, это все будет очень плохо. Это... Ну, я здесь коснусь вот то, что мы с тобой обещали сказать, да, то есть я все-таки считаю вермикулитовые дымоходы, вот это раздел банные печи, вот это ихнее. Если только у нас, например, каменка не контактирует с дымовыми газами, потому что очень часто бывает, кстати, на кирпичных печах это очень часто тоже бывает, ну там еще завязка с регистратором, например, с регистром, который подогревает воду, например, на обогрев чего-либо или просто подготавливает, подогревает воду. Когда дым проходит через камни и поддают, например, воду на камне, процесс парильный заканчивается, влага уходит дальше, опускается и поднимается по каналу, даже при закрытой задвижке, например, или в тот момент, когда начинают проветривать печь. Но влага все равно в печи остается, и она оттуда не выветривается по какой-то причине. И даже на кирпичных печах, вот, ну, именно на банных печах, Vermilogic использовать я бы тоже не советовал, потому что влаги много. Но здесь мы чуть отступили, то есть, значит, так что сказать, что можем порекомендовать? То есть, если все-таки у нас открытый камин, да, то есть вот Саша считает, что Vermilogic, то есть проблематично поставить, потому что если не будет соблюдаться правила эксплуатации и не будет соблюдаться качество топлива, да, или же это связано с повышенной влажностью в какой-то степени, да, там, может быть, камин там возле бассейна находится, да, то есть такая вот ситуация, да. У нас был установка открытого камина в бассейне, был такой объект, да, и поэтому в этой ситуации Vermilogic это проблематично, да, хотя хорошая труба, но там, где есть влага, все как бы. Сейчас, ты что показываешь нам? Хорош. Хорош. Да, хорош. Так, нам тут сверху сказали, Что хорош. Да. Пожалуйста, ладно, я это в начале следующего ролика скажу. Да. Спасибо, что слушаете нас, спасибо, что были с нами. Обязательно подписывайтесь, там колокольчики нажимайте, чтобы быть в курсе. Мы с вами прощаемся, до новых встреч. Все, до свидания.